Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Сегодня наш банкет растянулся на два стола. Это тоже наши, все наши. Как тянется купол неба, большой звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь. Кристоф из Германии присоединяется к нам. Добрый, я живу в Берлине. Дружба фронтов. Друзья, прекрасен наш союз. Уезжает, уезжает наш Евгений дорогой. Угария. Спасибо. Это надо. Бокалы я выпила, давно в каюте прилегла. Еще что здесь не так налегла, ему это какая-то ла-ла-ла-ла-ла-ла. Назад мы повенчались и живем богато и счастливо. На этой черно-белой фотографии любимые точно. Стоят два человека, они живут сегодня в полном здравии, влюбленные друг друга четверть века. Я... Как замечательно! Наступили как-то день и час, когда судьба в Болгарии свела всех нас. И помоложе, и постарше, Говорунов и Молчанов. Такой еще не разобрался, куда себя я отнести готов. Друзья, с которыми приятно вместе сесть за стол, принять на грудь, поговорить, хорошие спеть песни, а после тихо под столом заснуть. И было бы, конечно, грустно, тоскливо, одиноко, пусто, когда бы не случились день и час, в который судьба в Болгарии свела и познакомила всех нас. За вас! Шикарно! За платье, говорит, взяла у Нади. Я буду нынче, как Марина Влади. И проведу, хоть треснет ты часы свои воскресные, хоть с пьяной твоей мордой, но в наряде. Выведи мои 17 лет, высокая, выведи мои 17 лет. Бежит река, в тумане тает, бежит она. Меня дразня, ах, кавалера мне вполне хватает, но нет любви хорошей у меня. Подожди, сойдут снега, но ты мне улица. На белом свете из безответная любовь. У нас одна мать, Пресвятая Богородица. Всех у нас один Отец, Небесный Отец, потому что мы все гости на этой земле. И какой след мы оставим на этой земле, тот след и определит будущее этой земли. Спасибо, что вот этот праздник золотой осени, он прошел именно так, как мы хотели, чтобы мы все ценили наше содружество.